Добрый вечер. Вы смотрите информационный выпуск. Сегодня в начале о главных событиях. Проблемные вопросы будут решаться. Президент посетил школу-интернат, пообщался с сотрудниками, ознакомился с работой коррекционной школы. Задержанные обвиняются в нелегальных поставках ГСМ в Грузию. В настоящее время они дают признательные показания, сообщает Комитет госбезопасности. Своевременное выявление предотвратит развитие серьезных заболеваний. В столичных школах стартовал первый этап диспансеризации. Президент Алан Гаглоев посетил столичную школу-интернат, пообщался с руководством и сотрудниками учебного заведения, осмотрел, как функционирует коррекционная школа. В ходе общения были озвучены проблемные вопросы, среди них нехватка помещений, нехватка специального оборудования для занятий с особенными детьми. Глава государства заверил в разрешении проблемных вопросов. Глава государства в сопровождении министра образования и науки Аслана Улулаева и директора школы-интерната Эллы Слановой осмотрел классные помещения, спортивный зал, столовую, зал, где дети занимаются лечебной и адаптивной физкультурой. 170. Иума 170. Одонта 37. На логопеда кабинету. Здесь у нас дошколята. Здравствуйте. Здравствуйте. Болею. В коррекционной школе с детьми занимаются педагоги, психологи, логопеды, дефектологи, инструктор по лечебной физкультуре. Здесь функционирует и сенсорный кабинет, в котором с детьми работают психологи. В зависимости от занятий свет, звездочки, звездное небо, цветной дождик. Пришли, разгрузились, Они занятия любят сюда психолог ходить. привела, тут сенсорика, опять же все цвета, успокаивают в том числе. В коррекционной школе на данный момент 37 учеников. Из-за нехватки помещений и педагогов в одном классе приходится заниматься детям с разными диагнозами, разным уровнем особенностей развития и возможностями здоровья. Диагнозы разные, и плюс еще сопутствующие болезни тоже у них разные. То есть в одной группе смешанные дети. То есть, к примеру, аутист, ДЦП, разные сопутствующие болезни. И у класса, например, фончик сосывалонис, матенгзену сема кусаманан, возмахикой канен аштака. Всем тоже, конечно. И, конечно, было бы очень хорошо вообще курагластам, если бы этих детей подразделили на подгруппы. Например, тасывалони класса дуа, сывалони класса мхозата шамай, сема кусану. Потому что у меня, к примеру, лечебная физкультура, плюс еще адаптивная физкультура. Эта физкультура макуркан. Вот фонч сывалу морозы лавы, Иван живха журанина манина. Я физически и морально тоже просто, я не успеваю за детьми. И же Ганани шведская недавно свалу ехать чохта. Она также обратила внимание на отсутствие необходимого оборудования для занятий с детьми, а также на то, что работать с ними приходится в неприспособленных для этого помещениях. Кроме того, учащиеся коррекционной школы не должны пересекаться с другими воспитанниками школы-интерната, однако в силу ограниченности площадей такая возможность бывает не всегда. А наверху у нас большой зал интерната. В самом интернате там же большой зал. У меня занимаются из-за того, что, естественно, дети с отклонениями и не свалятся пересекаться камень. Из-за этого мне приходится заниматься комиссией. Старшики на 8-9 класс. Там 2 8 класса и 1 9. Конечно, да. По словам директора школы-интерната, в учреждении уже 2 месяца нет и медсестры. Прежняя уволилась в силу пенсионного возраста. В коррекционной школе после 9 класса воспитанники покидают стены этого учреждения. Многие из них продолжают учебу в многопрофильном колледже. Но, как отмечают педагоги, первые ученики коррекционной школы разительно отличаются от детей, которых к ним приводят в последние годы, которые бывают уже с более тяжелыми диагнозами. Соответственно, работать с ними необходимо уже по другим методикам. Это 9 класс, значит, это первый поток детей, когда открыли вообще коррекционные классы. И тогда предполагалась, работа с 7-8 типом. Это значит дети, которых можно откорректировать и уже ввести в
в общеобразовательном учреждении. Социализировать их. Коррекция, а потом норма, его можно уже поставить среди обычных детей, уже ничем не будет отличаться. И вот это, можно сказать, в кавычках остатки. А потом уже стали более тяжелые поступать. А более тяжелые, да, я верю в любого ребенка, даже который вот не двигается и просто двигает зрачками, в него я тоже верю. Но для них уже нужны другие условия совершенно. То есть если вот с этими детьми я могу так, то с другими детьми у нас работа элементарно начинается от того, чтобы отделять макароны от гороха. Как отметила Элла Сланова, секция тенниса, занятия, которые проходят в спортивном зале учреждения, создают неудобства для занятий воспитанников, ночующих в интернате. По словам тренера по теннису Мириана Джиова, они занимаются в этом зале уже 15 лет и до сих пор проблем не возникало. Президент подробно расспросил о том, по каким графикам занимаются спортивный инструктор школы-интерната и теннисисты, и чем они друг другу мешают. Руководство школы-интерната также просит освободить помещения, которые занимает школа «Ирудит». По словам министра образования и науки, в городе нет здания, куда бы переехало учебное заведение, в котором на данный момент 136 учеников. Теперь катастрофически не хватает места. Вы сами видите, договора с «Ирудитом» нет вообще. На каком основании они здесь находятся, я не знаю. У меня все бумаги есть. Руководитель администрации президента Алам Маргиев уточнил, что договор, заключенный со школой в 2017 году, не прошел регистрацию. Кроме того, в договоре не обозначены сроки его действия. Договор был заключен в 2017 году, но в нарушении законодательства нашей регистрации ответственный срок также не указан. Глава государства заверил, что разберется во всех проблемных вопросах и стороны найдут приемлемые для всех решения. Здраса Кузаева, Тамерлан Кусраев, Оксана Татаева. Информационный выпуск сегодня. Президент Алан Гаглоев провел прием граждан, которые обратились к главе государства по различным вопросам. Жители в основном озвучивали проблемы, касающиеся улучшения жилищных условий. Были и обращения по поводу отправки на лечение, приобретения необходимого медицинского оборудования. Президент дал соответствующие поручения по всем обращениям граждан. Было отмечено, что в самое ближайшее время озвученные проблемы будут решены. В республике задержаны 4 граждан, задействованных в нелегальных поставках больших объемов ГСМ с Югостинской на грузинскую территорию. В настоящее время они дают признательные показания, сообщает Комитет госбезопасности. В ведомстве отметили, что мероприятия по нейтрализации организованной преступной группы реализованы в рамках работы по пресечению противоправной деятельности через государственную границу. В ходе проведенных оперативно-розыскных мероприятий задержаны с поличными 4 жителей города Цхинвал, перекачивавшие в Грузию порядка 50 тонн топлива. В настоящее время они дают признательные показания. В рамках работы по пресечению противоправной деятельности через государственную границу санкции президента Республики Южная Осетия Комитетом государственной безопасности во взаимодействии с пограничным управлением ФСБ России в республике реализованы мероприятия по нейтрализации организованной преступной группы контрабандистов. Членами указанной организационно-преступной группы налажена нелегальная перекачка больших объемов ГСМ с Югостинской на грузинскую территорию. При этом внутри одного из водоводов бездействующей мелиорационной системы ими проложена пластиковая труба с выходом на поверхность в Грузии. Законспирированный приемный топливный коллектор и насосный пункт контрабандисты оборудовали на южной окраине города Цхинвал. По данному факту Комитетом государственной безопасности Республики Южная Осетия проводится доследственная проверка. По ее результатам будет принято процессуальное решение о возбуждении уголовного дела. Полагаем, что указанная противоправная деятельность формировала угрозы государственной безопасности Республики Южная Осетия, в том числе в контексте значительных нелегальных поставок потенциальному противнику горюче-смазочных материалов, которые могут использоваться в военных целях. Этот аспект особо актуализируется в условиях существенного дефицита ГСМ на грузинском топливном рынке. Комитет государственной безопасности обращается к гражданам Южной Осетии, возможно, обладающим какой-либо дополнительной информацией по данному вопросу, с просьбой оказать содействие в дальнейшем выявлении сети преступных элементов, причастных к противоправной деятельности через границу в ущерб безопасности Республики Южная Осетия. Все обращения, касающиеся сферы угроз государственной безопасности, гарантируют конфиденциальность и защищенность заявителя, добавили в Комитете госбезопасности. Анжела Кукоева, Оксана Татаева, информационный выпуск сегодня.
В общеобразовательных учреждениях начался первый этап диспансеризации. По словам медиков, своевременное выявление проблем со здоровьем очень важно и необходимо, так как это поможет в будущем предотвратить развитие серьезных болезней. В течение 3 месяцев состояние здоровья учащихся будут проверять квалифицированные врачи. Тему продолжит Елена Гасаева. В столичных школах стартовал первый этап диспансеризации. Активность учащихся порадовала медработников. Врачи отмечают высокий уровень ответственности и важность диспансеризации. Выявленные потенциальные проблемы со здоровьем у детей помогут своевременно предотвратить развитие серьезных заболеваний. Диспансеризация проводится для того, чтобы выявить заболевания, которые до этого не были выявлены у детей. Выслушиваем их жалобы, составляем потом второй этап диспансеризации, и дети с направлениями пойдут дальше на обследование в поликлинику. Диспансеризация очень важный момент во всех детских учреждениях и взрослых тоже, если бы просто к этому более серьезно относились, потому что очень много нарушений выявляют у детей в процессе этих диспансеризации, которые длятся уже много лет. В школах работают квалифицированные педиатры. В среднем диспансеризация проходит в течение 3 месяцев. За это время школьные врачи с медсестрами проверяют состояние здоровья всех учащихся. Врачи также говорят о необходимости прохождения диспансеризации ежегодно. Самое главное – это профилактика. Авихойнет диспансеризация. Вырос диспансеризация. Хойстой узи щитовидной железы. На мохай баверджистан. Витхекина моховта фандема маназ лично щитовидной железы проблема фадельшанна. Витхе мохендемичный зоностан. По завершению первого этапа диспансеризации детям будут выданы предписания для дальнейшего обследования. В рамках второго этапа дети уже с родителями будут проходить диспансеризацию в городской поликлинике у профильных специалистов. Вроде бы кажется, что это просто простой осмотр, профосмотр у детей, но не зря придумали, что его нужно проводить ежегодно. Значит, по нозологиям смотрит врач школьный, вот как мы сейчас осматриваем детей полностью. Какие виды обследования можем им предложить в детской поликлинике? Значит, это кардиограмма, УЗИ брюшной полости, консультация окулиста, невролога, хирурга, то есть все, что им понадобится в процессе выявления в рабочем режиме. Мы будем их направлять на второй этап. Ожидается, что второй этап программы позволит более тщательно оценить состояние здоровья школьников и предоставить им рекомендации для дальнейшего наблюдения у специалистов. Лена Газаева, Азамат Кудзев, информационный выпуск сегодня. В рамках программы «Шаг в науку» в библиотеке научно-исследовательского института прошло мероприятие. Цель – привлечение в современную науку молодых и талантливых представителей молодежи. Слушателями стали учащиеся 6-й столичной школы. Для привлечения большего количества ребят мероприятия в подобном формате будут проходить и впредь. Анна Гаева поделится подробностями. Проводники в мир знаний, хранители истории народа, истинные ценители прошлого, работники библиотеки научно-исследовательского института поделились своими знаниями с учащимися 6-й школы. Заинтригованные слушатели с интересом внимали словам заведующей библиотеки Ларисы Джоевой. Мы должны понимать, что к тому времени письменность получила уже довольно широкое распространение, потому что помимо государственных и всяких таких действий, которые фиксировались в этих берестяных грамотах, там есть и личная переписка. Важно и нужно привлекать в современную науку молодых и талантливых представителей молодежи, отметила директор 6-й школы Юрина Газаева. Руководство научно-исследовательского института пригласило учащихся школы 6 ознакомить детей с работой научного института. То есть мы хотим приобщить детей к науке, и чтобы дети понимали, как проводить исследовательские работы, как это должно все выглядеть, чтобы шаг за шагом, этап за этапом они понимали, как искать информацию, как работать с ней. Непосредственно в нашей школе за этот конкурс несут ответственность Дугузова Ляна Борисовна. И в этом году у нас 18 участников будут участвовать в конкурсе «Шаг в науку». Было бы хорошо, если бы наша школа в дальнейшем подписала
договор о сотрудничестве с научно-исследовательским институтом. Это плодотворно повлияет и на детей. По словам заведующей библиотеки научно-исследовательского института, мероприятие в таком формате они организовали впервые. Однако в дальнейшем они продолжат работу в этом направлении, дабы привлечь еще больше молодежи для научного просвещения. Это, возможно, усилит уровень заинтересованности молодого поколения, прививая любовь не только к науке, но и к истории своего народа. Это было в первый раз. Но надеемся, что такие встречи будут продолжаться, будут происходить. И это будет, как говорится, полезно для обеих сторон. Конечно, обязательно должны быть такие встречи с интересными людьми, которые нашли, скажем, достигли своей цели. Это наши выдающиеся ученые. Вот с одним из них вы сейчас познакомились. Сами слушатели с удовольствием делились своими эмоциями об услышанном, а также выразили благодарность за организованную встречу. Мне довольно понравилась вот эта лекция. Она была интересной, она была довольно увлекательной. Там рассказывали много интересных вещей о нашей, то есть цивилизации, о том, как появилась письменность, книги. Рассказали о археологии. Мы встретили интересных людей, которые, то есть, занимались археологией в Южной Осетии на протяжении всей своей жизни. То есть. Всем участникам мероприятия руководство научного учреждения вручило памятные книги. Анна Гаева, Заур Устаев, информационный выпуск сегодня. На открытом турнире по боксу «Невские звезды» наш соотечественник Артур Гацеев в весовой категории 51 килограмм занял первое место. Артур является студентом Санкт-Петербургского училища Олимпийского резерва. Тренеры возлагают на него большие надежды и отмечают, что и впредь югостинский спортсмен будет радовать блестящими победами. Подробности у Агунды Кувозовой. Воспитанник школы бокса Артур Гацеев поступил в Санкт-Петербургское училище Олимпийского резерва. Артур с детства тренируется под началом югостинского тренера Родиона Кумаритова. Спортсмен многократно участвовал в различных масштабных состязаниях и всегда привозил в родную республику призовые места. Как отмечает тренер боксера, у Артура большое будущее, и для реализации намеченных планов было принято решение поступить в профильное образовательное учреждение. Перспективный боксер. ما موفقی در بافندیش اما داشت دراشا داشت در فخز در کناین تستتا من پریلاژه نرشدی سپیدرای شما وشوچلی شما باخا مل بچار خواهیدم یخی در بافندیش میاروستم. Гацеев поступил в высшее учебное заведение в этом году и за несколько месяцев учебы проявил себя с наилучшей стороны. На открытом турнире по боксу «Невские звезды» он принял участие в качестве студента училища в весовой категории 51 килограммов. Ожидаемо завоевал первое место. جابخ спортсмена дис энтестета дарана дисом нахима инаурдамоше дис умохр кана тренеров кокана мен дар энтестета ис боксшигут до турнира «Невские звезды» ханди турнир артахер джохта юджи досручно фаши инадва дарофта джахром билта ама чемпионит тенгдовуни жестун дар тренерта тренеров кокана куси ахиол. По словам наставника Родиона Кумаритова, нынешние тренера довольны результатами Гацеева и возлагают на него большие надежды. Училище Олимпийского резерва является кузницей чемпионов. В его стенах успешно сочетаются учебные и тренировочные процессы. И благодаря безупречной работе тренерского состава образовательного учреждения все большее количество спортсменов забирают медали разных проб на Олимпийских играх. Отрадно отметить, что в число учащихся входят и наши югостинские спортсмены. Кубок России манером бокс канжени Никифорова Дениса Вахайна ма ой кадрам була вад боходжени сборной команда Россия ма маджетенгеш дар нефсваренч ун тренерта мохтарш тең нефсварам кайзагнайха мана орнеш дурам булжени ма якут так тануҗа хыздар аяшаҗисте.
Конкурсный отбор на поступление в Санкт-Петербургский госуниверситет физической культуры, спорта и здоровья проходит еще один спортсмен из Южной Осетии Гурам Гагиев. По словам тренера-боксера Атсамаза Дзыгоева, участие нашего спортсмена в сборах стало возможным благодаря поддержке председателя комитета Руслана Хубешта, нашего соотечественника, проживающего в Санкт-Петербурге Алана Нанеева, и при финансовой поддержке президента Алана Гаглоева. این از بورتیاش تا که کسی چند یکی کدوم دیسه یکی کدوم دیسه پادا پر کد پرشتر کات سازده ما فشا بعد بازاجی بیده تریف کن ما آخر بعد روم لیز گفت ما باشه جدیس یکی سپورت خالبال آخر در کن جدیس ما یخواب بعد در راز مکان جسم ما بوزنک فنده خشای فلسطین فکاستی پرزیدنت آگویی دور منشتر بوزنک که این فکاستی حالا خاطر در فکاستم بایداری باید تو ریر مشاز بورت هم شوا حالا خاطر در یکوز دارم بایدار منن بالک کرد کردن بایدانش فینانسی رو ولی شبیه سوالو با بازه فلاشام یا خبرت در راز مشاوی. Гурам Гагиев является победителем первенства России 2021 года среди юношей 15-16 лет, призер первенства Европы и победитель многих других соревнований и турниров. ما فتره فکنایی واز تازه است. در روز مکنشه آویدن یادریف کن وچی داشت خوب فهم. من خوب بیشتر روسلام با تفسیر یشان بود بیره تلفنی انجام بایدان کد جو کد کوسش ما رودیال شم در داوری یا دو ماه باز را جنیسون نه در سه روز نیوسپورت ما در ماینو جنیشتر گروشی سومو. 6 лет спортсмен тренируется под руководством Атсамаза Дзыгоева и за все эти годы зарекомендовал себя не только как перспективный спортсмен, но и как достойный представитель подрастающего поколения. Агунда Губозова, Алим Бетев, Азамат Кудзев. Информационный выпуск сегодня. На этом наша программа подошла к концу. Я Ирина Джуева. Желаю вам всего доброго и до свидания.